Привет, с вами я, Наташа, и сегодня я сниму видео 5 лекарств от кашля. Ну, такая сторона. Чаще всего есть видео, как заболеть и откосить от школы, но я делаю наоборот видео для тех, кто любит школу. Ну, так. Первое средство от кашля — это аэрозоль, это ингалипт. Я думаю, его все знают, особенно дети. Вот он так продается, 30 миллилитров. Просто пшикайте в горло. Кстати, сейчас у меня першит, я прямо сейчас брызну. Мама сказала только что брызнуть. Следующее — это рассасывающие таблетки. Это первое, это Лизобакт. Его тоже, наверное, думаю, все почти знают. Мама его чаще всего дает мне рассасывать. Ну, я показываю те, которые для меня подходят, потому что есть известное средство рассасывать, но у меня на него аллергия. Вот, ну, думаю, просто таблетки, в нем 30 таблеток продается. Ну вот, купила я его по цене 33 рубля. Да, вот. Дальше это грамидин детский, есть также взрослый, ну, грамидин детский это до... Ой, до какого же возраста? До 15 лет, что ли. В общем, да. Вот, тоже таблетки. Здесь их 18 таблеток, они очень сладкие и вкусные. У меня с вкусом малины. Их там разные. Ну, в принципе, мне как-то не очень нравится. Вот. Они стоят пока что 170 рублей, но я их покупала уже давно. Следующие это уже пошли два последних. Это для полоскания горла. Первый это березы, листья березы. Вот так продается в такой баночке. Сейчас это вообще стоит 23 рубля. То есть это вообще, по идее, для заварки чая. Нет, не чая. Сейчас я вам покажу, как это выглядит. В общем, оно в таких вот пакетиках. Наливайте горячую воду, завариваете и охлаждаете. Ну и полоскайте, соответственно, горло. Прописывать врачи такое. Ну, мама мне смазала. Вот в таких вот пакетиках. Ну, стоит недорого. Следующее это тоже для полоскания. Это ромашки и цветы. Оно, по-моему, оно тоже не в пакетиках, а в одном пакетике. То есть вот тут лежит. Такой измельченный, сейчас вам покажу. В общем, вот в пакетике такие штучки хранятся. Сейчас вам покажу их. Ну, короче, вот эти вот. Вот. Вот такие они продаются. Я уже не помню, сколько они стоят. Мы покупали их очень давно. И тоже заваривайте так же в горячую воду. И потом полоскаете. Так, сейчас подождите. Ладно. В общем, это 5 лекарств были. Всем пока, с вами была я, Наташа, и рассказала о 5 лекарствах от кашля. Всем пока!